Короче, дошло дело до подвесного. Поставил я новый подшипник. Сама резинка все старая. Здесь уже мне сделал вот такие вот, как бы усилил. Фокус навел. Подшипник новый, набили смазки туда. Сейчас буду ставить, потому что этот уже свистит. Стремно куда-то ездить. Задние двери у меня поломались. Поставлю такие уши и замок. Вот так вот. Сейчас покажу как. И он так завязал на перекрестке нахер. Они вообще просто так болтаются. Ну, уже я на перекрестке вообще выехал. Чуть не ударил машину. Вот так вот их просто закреплю и на замок. Я думаю, что будет держать замок хоть как-то. Потом уже когда буду варить, сделаю все. Короче, сейчас подвесной поменяю. Как-то так. Я вот на такой вот эстакаде. Со мной еще Волга тут. Жигули только что уехали. В общем, как-то так. Вот так он уже гудит. Он уже свистел. Что у меня выхлопная отваливается тут. Машина все разваливается, короче. Ладно, продолжаем. Все, подвесной поменял. Сейчас колесо это поменяю. Оно уже чуть-чуть подъедено, но еще побегало. А я перебиваться не буду, поставлю запаску. Потому что диск потрескался. Это уже я не знаю, как еще на газели у меня 2 диска тогда потрескалось. Вот он диск потрескался. Но он был тут на 3 гайках. Я еще грошу на это. Я 3 гайки купил, здесь левая резьба. Короче, это колесо будет на запаске валяться. Куплю я диск, не куплю, не знаю. Подвесной поменял. Сзади у меня тоже лысая резина. Нету денег. Просто нету денег, чтобы выделить. Ну, гаденькая какая. Ух, какая. Уже он даже корт полишел. Но на межгород не езжу. Мне уже постановление написали по резине. 340 гривен. Короче, поменял я этот подвесной, проехался. Классно так, не гудит в машине теперь. Все четко. И колесо поменял. Пока все. Подвесной мне вообще халявно обошелся. Здесь Сережа выбил тут подшипник. У него как-то получилось лучше. Или резинка там лучше, или у него так получилось. Хрен его знает. Но он четко выпрессовал. И я купил подшипник 40 гривен. Украинский подшипник 110. И он то его запрессовал, и то там обварил, короче, и все. Я поставил, не знаю, сколько хватит. Я думаю, что должно нормально ходить. И все. Поставил. Он вообще сказал, ничего не надо. Я ему так чисто 20-ку дал. Просто что он время потратил. Может, мало, не знаю. Я что-то, говорит, да не надо ничего. Я так сразу, хрен знает. Короче, не знаю. Теперь хоть нету. А то же при скорости где-то 80 аж завывал. Аж вой в машине стоял. Я думал, может, что опять что-то с мостом, непонятно, или коробка, непонятно, ничего. Но не, сейчас проехался классно. И все, колесо поменял. Теперь впереди надо насобирать на фильтра и масло. Только что-то все никак. Сделаю такой зум. Короче, херня, но если она, честно, большие нагрузки не выдержит и будет болтаться. Главное, чтобы двери не открывались. Ехал в село. Гудит мой подшипник. Проехал 10 километров, и он загудел опять. Украинское говно. Короче, как-то так. Я поехал домой мыться. Я сейчас выложу видео.